Привет, привет, всем привет! Меня зовут Светлана, и я очень рада вас приветствовать у себя в гостях. Да, меня давно очень не было. Мои видео очень давно не выходили. Я пропала аж с целого декабря. Это уже почти, наверное, полгода. Ну, скоро полгода. Была полная информационная тишина. Это не означает, что я ничего не делала. Это не означает, что я не работала. Это не означает, что я бросила сетевой. Это не означает, что я бросила снимать. Просто так получилось. Да, я устала. Да, я выгорела. Да, у меня была апатия. Да, мне казалось, что мои видео никому не нужны. Да, я, не то что разочаровалась. Это не совсем правильное слово. Просто в какой-то момент я решила немножко сдаться. Немножечко, но сдаться. В какой-то момент мне показалось, что да, ну зачем это все делать? Я перестала снимать распаковки, но это не означает, что я перестала делать заказы на 100 баллов. Мои заказы по-прежнему 100 и больше баллов. Я перестала рассказывать про бизнес, про разные советы, лайфхаки и так далее. Но это вовсе не означает, что я перестала строить свою команду, что моя структура перестала расти. Это все продолжилось. Просто я перестала писать, я перестала об этом рассказывать, перестала об этом снимать видео, перестала об этом говорить. Я просто ушла в полную информационную тишину. Почему так происходит? Так бывает. Что-то внутри какое-то как обрывается, какое-то щелкает, и ты больше этим не горишь. Как будто бы костер взяли и потушили. Вот знаете, когда костер разгорается, горит, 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 а потом на него выливаешь ведро воды, и огонь потухает, и он больше не горит. Ну, такой маленький дымок, такой маленький вот этот, еще может где-то из-под бревнышка струиться. И вот на нем все продолжает держаться то, что все так ярко горело. И вот на этом вот дымке я продолжала строить команду, я продолжала делать заказы. Но я перестала гореть, я перестала об этом рассказывать, я перестала это нести в массы. А знаете, что бывает еще? Когда этот вот маленький вот дымочек горит, и стоит какому-то порыву ветра нужному подуть, чтобы он снова загорелся. Бывает, надо пошевелить эти дровишки, чтобы они опять-таки вспыхнули. Сначала потихоньку, сначала чуть-чуть краснеет костер, а потом он может как загореться и снова разгореться, и даже с еще большей силой. Только подкидывай в него чего-нибудь, и он будет пылать и может привести к огромному такому вот пожару. Так вот, и со мной, и с нами, и с многими из вас такое тоже может случиться или уже случалось. Когда вы горели, когда вы пылали, но как-то, например, просмотры на моих видео стали падать и падать и падать. И мне в какой-то момент показалось, что это никому не надо. И это, как ведро воды, охладило меня, охладило мое желание снимать. Конечно, я понимаю, что это все совпало еще и с блокировкой Ютуба, с этими постоянными обходами. Это сейчас уже люди все привыкли к тому, что YouTube равно VPN, и уже без проблем его смотрят, и уже даже об этом не думают, не заморачиваются. А тогда люди все были в шоке, в смятении, многие блогеры метались из стороны в сторону, искали новые пристанища, думали, куда им деться, где им теперь снимать и выкладывать свои видео. Также металась в панике и я. И в итоге так я практически никогда и не пришла. Да, я завела свой YouTube-канал, но это не принесло мне не то, что удовлетворение, это не принесло мне вообще ничего. Мне эта платформа не очень нравится. Она, как бы, знаете, мне не по душе. Вот YouTube я люблю всей душой. Поэтому я и выкладываю на нем видео, выкладывала на нем видео. А другие платформы я как-то так и не полюбила. Ну, на ВК-видео я еще пыталась заливать свои видео. Но опять-таки, это вот, знаете, это как когда ты любишь мороженое, а тебе дают вместо него водичку замороженную. И говорят, ну что же замороженное? Ну, ешь.
и получаю удовольствие. Но ты его не получаешь. Это хорошо, но не то. Это тоже охладит, но не то. Но не то. Не то пальто. И получается, в связи с этим как-то мой костер погасилось мое пламя. Были у меня мысли вернуться. Были у меня мысли снять видео. Даже неоднократно я писала всякие себе планы, что я буду снимать, на какую тему. Но дальше планов никуда у меня это все и не шло. Я подумала и ничего не сделала. Потому что не было сил, не было того самого мгновения ветерка, никто не поколышил бревенки, чтобы они снова разгорелись. Но вот сегодня мои бревна случайно пошевелились. Как это звучит-то? Да, звучит странно, но факт. А что я хочу вам сказать? У всех бывают моменты, когда вы перестаете что-то делать, когда вы немножко гаснете, когда вы немножко тухнете. Но важно найти в себе силы снова вернуться. Не важно, сколько вы отсутствовали. Важно, что вы приняли решение вернуться. И, конечно, ваше возвращение никто не ждет. За это время много утекло воды. Как и у меня, так и у кого-то тоже. Никто не ждал ни меня, никто не ждет вас, никто не ждет никого. Но если вы решили вернуться, то надо вернуться. Ваша энергия, ваше желание, ваше упорство, ваша настойчивость поможет снова расшевелить ваш костер. Пусть ваше первое видео, ваше видео-возвращалка, не наберет миллионы просмотров. И, может быть, даже 10 просмотров там не будет. Вот. Но это не повод отчаиваться. Это все равно ваша уже победа. Ваша маленькая победа, но победа. Вы вернулись. Вы победили. Вы приняли важные решения. Вы здесь. И вы готовы это делать. Напишите в комментариях, что вы так долго откладываете и не делаете. Может быть, кто-то откладывает съемку видео и не делает. Может быть, кто-то откладывает ведение соцсетей и не делает. Напишите то, от чего вы так долго убегаете, к чему вы не можете вернуться, или что вы не можете начать делать. А мы с вами, я почитаю это и подумаю, как вам помочь в этом. Мы с вами сила. Мы с вами вместе все сможем сделать. Мы с вами сможем победить. Ну все, я вернулась. Теперь только вперед. Я постараюсь, чтобы мой костерок, который начал разгораться из этих угольков, которые мы пошевелили, не затух. А вы, чтобы еще больше распалить мой огонь, поставьте, пожалуйста, лайк этому видео. Это будет, знаете, как своего рода поддержка моего огня. Друзья, я с вами прощаюсь. Муха тоже пришла с вами попрощаться. Все, друзья, до скорых встреч. До скорых встреч в новых видео. Я буду поддерживать свой огонек. Поддержите его и вы. Всех люблю, целую, обнимаю. Всем удачи, всем пока-пока.